Всем привет! Сегодня у меня утренний поход в лес с последующим завтраком в лесу. Сейчас 7 часов утра. Хотел пораньше выйти, но раньше не получилось. Вот. Сегодня я с газовой горелкой. Завтрак у меня будет сегодня не походный. Сегодня буду, по крайней мере, я попробую сделать блины. Вот я уже заколотил жижу необходимую. Так, ну, вроде бы все у меня есть, все, я ничего не забыл. Чай и сахар. Ну, вроде бы все. Столовые приборы. Я пришел на новое место интересное. Скажу сразу, место довольно людное. Так, чтобы здесь людей не было, это нужно вот приходить так, как я сегодня пришел, рано утром. Но место нашел замечательное тут. Есть где сесть, есть где вот расположиться. Фух, поэтому буду сейчас располагаться. Вот. Ну и то, люди все равно ходят. Потому что многие ездят на пробежку. Ставлю в первую очередь чайник. Пусть закипит, настоится, а я потом пожарю блины. Так, чайник закипел, заварочку засыпал. Пусть теперь заваривается. Я тут вот разложусь поудобнее. Сяду вот тут вот на полу. Ставлю сковородку. Все. Ждем, когда она нагреется. Нагреется она быстро. И попробуем, что из этого получится. Нужно подождать, когда хорошо нагреется. Только тогда начнем готовить.
Так, ну что, попробуем. Вроде бы нагрелась сковородка. Так, тем временем у меня чаек, скорее всего, заварился. Можно добавлять сахар. Вот и первый блин готов. И в этой ситуации перец даже совсем дернышко. Поднимала кожу с перца, с помидором, с помидором. Вот. Ну, мне было 2 веточки. Есть. Ну, можно сказать, чай готов. Осталось дождаться блины. Ну что, вот я свои блины уже пожарил. Такие вот у меня получились блинчики. Сейчас наливаю чай. Чай настоялся. И приступаю к завтраку. Вот такой вот сегодня у меня завтрак. Очень даже хороший.
закончился. Завтрак в лесу удался. Наелся, отдохнул, посидел. Здесь просто на природе. 2 часа времени я здесь провел точно. Пришел в 7, вот сейчас уже 9 часов. Такой выход в лес утренний мне на самом деле очень нравится. И как только будет появляться такая возможность, я всегда буду ее использовать. Легкий завтрак, красивая природа, свежий воздух. Что еще надо для хорошего отдыха и для перезаряда батареи. Ну что, я буду уже идти домой. Я уже собрал вот рюкзак. Так что кидаю его на плечи и пошел. Все, друзья, всем пока, до новых встреч.